Всем привет! Сегодня у нас очередное видео на канале про Lada Vesta. Проблема, скажем так, Vesta — это скрип подвески. У меня скрипит передняя левая. Прям жестко. Такой скрип еще такой, то что металл будто втирает резину. То есть не в колесо, а именно в жесткую резину, будто вот он шкребет его прям. Такой звук. То есть кто со мной катается, при переезде через лежачий полицейский, то есть сразу говорят, то, что у тебя там скрипит. Даже если в салоне сделана шумоизоляция, весь всего салона без торпеды, но максимальным подъемом его прям четко слышно. Я не знаю, вот если сделал бы, например, шумоизоляцию торпеды, это слышно было бы или нет. Его прям четко слышно, то, что он прям там натирает. Заезжал уже, то есть уже ранее я снимал про это видео, то есть это уже, скажем так, вторая часть. Даже можно сказать третья, потому что в первой серии мне после заезда в ТТС мне сказали то, что левый рычаг передний, правая подушка двигателя и порванная, ну не порванная, а то, что она уже натирается, гофра растерлась. Вот, подушку двигателя мы поменяли, про это тоже видео есть, этот звук ничего не изменилось, все же так же осталось. Глушитель еще не поменял, в принципе, но я не думаю, то, что, ну, как мне объяснил мастер, то, что глушитель, то, что гофра начинает рваться, глушитель начинает бить, за этого она может скрипеть. Окей, это мы как бы, ну, шум, скрип, вот это именно с колеса, то есть он, если его, например, лицом возле, скажем так, двери лицом вот так поставить, то есть его слышно прям с колеса, а не где-то с центральной тоннели, где-то вот отсюда. Записался я в Lada TTS, уже ранее заказывал левый рычаг, 5700 он стоит, рычаг. Сказали, в течение месяца будет. Прошло в итоге 2,5, не 2,5, 1,5 месяца прошло. Там праздничное, вот это все. Вот. Записался в ТТС, то есть уже вот приехал, сейчас будем заезжать. На улице дождь. Не знаю, как они будут мыть машину или нет. Мойка, в принципе, стоит у них вроде 150 рублей. Ну, посмотрим еще. Так, подушку поменяли, глушитель пока остался. Теперь будем бороться с скрипом именно самой подвески. Будем смотреть, что там именно скрипит. Скорее всего, не буду заходить туда, скажем так, рабочую зону. Что-то неохота там сидеть, ходить. Ну, скорее ходить, чем смотреть, что как по времени. Сказали, будет 1,5 часа. Максимум прям. Но посмотрим еще, как выйдет. Замена стоила 1750. Я уже обговаривал насчет этого. То есть замена рычага. Посмотрим еще, что как будет. В принципе, скрип, наверное, нету смысла снимать, потому что скрип есть скрип. Вот. Время сейчас 9:20. Буду заезжать, смотреть. Посмотрим еще, будут мыть или нет. Что еще найдут, самое главное, сколько это обойдется. То есть как бы в сервисе есть такая, скажем так, конфигурация, я не знаю, то что чем дольше машина работает, тем она может стать дороже, потому что болты не откручиваются, закипают, все дела. То есть это, в принципе, скажем так, нормально. Вот, сейчас заезжаем, смотрим, и что в итоге у нас получится. Ну вот, заехал автомобиль бокс на подъемник. Вот он. Ну вот спереди. Теперь осталось только, в принципе, ждать. В этот раз я не стал туда заходить. Посмотрим, что с этого получится. Что ж, я выехал с Lada TTS. Теперь у меня другой мастер, потому что старого повысили. Он теперь руководитель другой автосалона. В принципе, тоже ТТС. Чего начнем? То есть я заехал 9:20, пока машину туда-сюда приняли, то все. То есть это было 9:30. Вот. Выехал 11:30, 2 часа. Это говорили как бы максимум 1,5 часа, но надо было выяснить. Прикол. Левый рычаг у меня целый, то есть все резинки, которые есть там, то есть все целое, все красивое, то есть все, она в рабочем состоянии.
Тот рычаг, который я заказывал за 5700, уже оплачен. Я написал заявление в свободной форме. То есть я какой-то, прошу вернуть мне деньги за запчасть, которая не подошла. Написал номер счета, номер карты и число там подпись. То есть просто, что мне надо будет еще приехать, приложить карточку, чтобы мне вернули бабки. То есть это опять же время, как надо приехать, потому что сегодня суббота, бухгалтерия не работает, который там, скорее всего. Рычаг пришел, просто кусок железа, без никаких резинок, без шаровых. То есть комплект, полный комплект рычага стоит 11500 у ТТС. То есть там, как я понимаю, шаровые, вот это все, полный комплект. Заявление написал. В итоге я поменял левую шаровая опора. Шаровая опора сама стоит 1250 рублей в корму. И замена его вышла 1458 рублей. Что здесь написано, то, что мне скидку сделали какую-то. Ну, в конце написано, вот, скидка 162 рубля. У них какой-то сейчас там насчет запчастей какие-то скидки начались. То, что я не знаю, может за то, что доллар упал, в принципе. Ну, ладно. Поменяли рычаг, вот, шаровый, вот он. Оригинальные запчасти, то есть комплект шаровой опоры, левый артикул, кому может интересно, 84 50 10 92 20. Один штук, дата 22.03.22. То есть это у меня старый. Сейчас, как я понимаю, вот он, шаровый. Здесь вот есть прорези, скорее всего, его чуть-чуть там болты спилили. Ну, не знаю. В принципе, если вот так его шевелить, то есть самую шаровую, он там чуть-чуть такой звук есть, то что не скрип, а именно будто биение. Вот интересно, если внутри разобрать, там масло осталось, нет? Он даже, то есть когда я нажимаю, продавливаю, он так продавливается, то есть, со звуком еще самое интересное. Ладно, пока мы его оставим. Вдруг, если проблема не в этом, все-таки, если что, она в принципе будет рабочей. Окей. Теперь осталось только поездить. Я знаю то, что не есть проблема у Вест, то что может скрипеть передняя подвеска, все втулки, все остальное, которое есть под машиной, в принципе, все целое. Ну, посмотрим еще. Мы покатались с мастером по убитой дороге, но там его не слышно. Его слышно именно на плавном переходе. То есть вы плавно такой проезжаете, такой и оседает. Сейчас я поеду на работу. Там есть лежащий полицейский. То есть там он именно вот на этом, когда проезжаю, он прям вот этот скрип есть. Покатаемся, посмотрим. Даже шумоизоляция, вот этот скрип очень надоел. То есть пробег, вот эта вся проблема началась, она на пробеге где-то 65 тысяч. То есть там был маленький скрип, то есть он как бы не напрягал, в принципе, как бы. Пробегал где-то, даже не 65, наверное, может даже ниже. Вот ближе к 70, после 65 он прям начал напрягать. Он такой... Все сильнее, звук громче. Вот у меня сейчас пробег 71, я его меняю, точнее 71054. Прям в точности скажу, чтобы не было потом проблем. После 65 он прям реально напрягает. Он все становится громче, сильнее. Посмотрим еще, сейчас покатаемся. Возможно, проблема уйдет. То есть я еще, в принципе, не катался ни по дорогам. То есть надо именно плавный переход, чтобы эта машина именно оседала, то есть поднималась. На дребезгах она, в принципе, не так сильно билась. Вот я сейчас по убитой дороге прям проехал, ну, нормально. Думаю, колеса не загнулись, потому что штатные все дела, то есть они мягкие. Как бы, вот стука нету. Вот. Что насчет скрипа, я не могу сказать. Сейчас поеду на работу, покатаюсь и скажу итоговый ответ. В итоге я покатался. Не помогло, то есть я проезжал те места, где я раньше катался и знал то, что там 100% вот этот звук будет. Он даже меньше или тише не стал, он как был, так и остался вот этот
скрипок. Попробую на видео, там, момент просто поставить звук, как она скрипит, если получится. Вот, просто наложенным записям просто поставлю. То есть, таким образом он скрипит. Когда я заезжал в ТТС, то есть я забыл сказать ранее, мне сказали то, что у тебя шаровые чуть-чуть подбитые. То есть когда вы берете колесо, оно шатается. Поменяли за этого шаровую, попробовали. В итоге я заехал на работу к себе, снял левое колесо, поднял тачку, снял колесо, полностью запенил все, что там можно было. Подождал, пока пена чуть-чуть начнет оттекать, помыл, взял шампунь второй фазы, то есть щелочная она моет, в принципе, именно вот на реагенты, которые работают. Помыл все, ну, не снимая подкрылок, в принципе, все, что визуально видно. Помыл, взял турбосушку, просушил, все, ну, в принципе, все, что, опять же, видно. Помыл заодно, кстати, тормозные диски, в принципе, вот это все, нагар, все вот это, в принципе, ушло. Помыл, просушил, взял обычную ВДшку и промазал, в принципе, все, что есть там, который варки. То есть это рычаги, рулевой рычаг, вот это все, что визуально я видел, стойки стабилизатора, вот эти все резиновые, где вот именно болт соединяется где-то с резинкой, рычаги, вот этот, как салимблоки, то есть все полностью прям залил его, прям от души залил его ВДшкой. Все, что видно было, кроме привода, то есть, ну, привод как бы привод, там нет такого, что что-то могло втереть в пластик. То есть даже амортизаторы полностью я его прям досконально помыл. Сейчас я покатался, вот этот скрип пропал. То есть не именно то, что за то, что, например, шаровую, например, ну ладно, поменяли, в принципе, поменяли, как бы черт с ним. То есть проблема решилась с обычной ВДшкой. То есть помыть, просушить, побрызгать прям массивно, и сейчас она не скрипит. У меня душа прямо радует, то, что это вот все болезнь, как бы скажем так, прошла. В принципе, это вот такая история получилась со скрипом. Я знаю то, что у некоторых там скрипят по-другому, то есть у кого-то стойка стабилизатора, у кого-то это, то есть все, в принципе, у каждого человека свой. Вот я столкнулся вот с этой проблемой, что, в принципе, помогла ВДшка, возможно. Ну, может и нет. Может, если помыть просто очень хорошо, то есть весь грязь, вот это, может, тоже, в принципе, помогло бы. То есть снять колесо, сделать, скажем так, детейлинг услуги подвески. То есть одно время мы так делали, то есть на вторичном рынке человек покупает тачку, например, ну, в больших городах, типа Москве, он покупал именно в Москве, пригнал сюда, подвеска прям убитая была, то есть, ну, полностью грязи, вот это, реагентах. Сделали ему детейлинг передних, скажем так, подвески. То есть, не снимая подкрылки, все, что видно визуально, все помыли. И, в принципе, она блестела. То есть, ну, такая прикольненькая услуга. Ну вот так у меня, в принципе, прошел этот скрип. Какие, скажем так, у других, в принципе, примерно я знаю. Позвонил мне через полчаса менеджер, ну, мастер с ТТС, спросил, типа, прошел скрип или нет. Я ему сказал нет, он мне удивился и сказал то, что в следующий раз заедешь еще раз, поднимем, посмотрим. Ну, я, в принципе, как бы надо будет туда съездить, я ему скажу то, что вот я уже его сам сделал. Пусть чуть-чуть, скажем так, побесить его надо. Ладно, в принципе, пацан нормальный. Вот так решил проблему, в принципе, ну, сколько ВДшка стоит. То есть, самый дешевый вариант, который в данный момент есть, это ВДшка. Попробовали ВДшкой, потом уже можно, в принципе, искать дальше. Скорее всего. Насколько вот ВДшки хватит внутри, я не могу сказать. Я видел просто у кого-то скрипят тормозные колодки, они мажут его ВДшкой, типа там снимают целый ролик, то, что она перестала скрипеть, но видите, он со временем все равно высыхает на тормозных дисках. И приходится еще раз мазать, но здесь как бы получается такого особого прям интенсивного
скажем, нагрева, вот этого всего, в принципе, нету. Ну, покатаюсь, посмотрим, вот, в принципе, число я запомнил. Если она, вот это еще раз, когда проявится, я просто напишу в описании через какое-то определенное время. Сейчас отмоем вот здесь, вот эти все, которые есть резиновые, скажем так, стабилизаторы, вот эти все отмоем шампунем, потом все это просушим и все это попробуем отсюда. Наношу обычную пену для мойки автомобиля и ждем, пока она начнет работать. Далее я наношу чисто для себя. Это Shima Ferrum Gel, очиститель от металлических скраплений. То есть, когда вы тормозите стружки, вот эти все остатки пыли, то есть металлические, все убирается. А вот видите, она стала красным, значит идет реакция, идет очистка. И просто смываем его, в принципе, водой. То есть не обязательно так делать, просто тот раз я мыл просто пеной и сушил его. Далее уже наношу Shima вторая фаза, это щелочная, то есть все остатки пены, которые есть, все остатки феррум геля, которые остались, и все, скажем так, химические реакции, которые, в принципе, остались, то есть он его смывает. Далее все это сушим. То есть, можно помыть, оставить, вода вытащит, сама высушится. Я использую турбосушку, дует тепленький воздух, сильный. Не рекомендую использовать фен. Феном вы можете прожечь, например, пылинки. А этот, как бы, турбосушка, он такой, не знаю, тепленький воздух дует, в принципе, очень удобно, выгоняет и сразу сушит. И буду обрабатывать вот таким метной смазкой высокотемпературной от 40 до 1000 градусов написано. В принципе, на диске здесь можно, наверное, брызгать. Здесь тоже обработаем. Все вот эти все, которые есть, смажем, потом посушим. Вот так обработал. Пытался максимально под резинку продуть. А здесь вот эти, вот здесь вот тоже пытался залить его с двух сторон. Здесь и шаровую. То есть полностью куда, скажем так, участвовать в жизнедеятельности подвески, пытался максимально все побрызгать. В тот раз я обрабатывал ВДшкой, также полностью промазал их, поездил, в принципе, где-то 2-3 месяца. То есть она не скрипела, все пропало. Теперь думаю, вот попробовать, решил метной смазкой. Посмотрим, насколько хватит.
Вы увидели, как я все поверхности, которые и внутренности, скажем так, промазал с метной смазкой. То есть все прилегания пыльников, резины к металлу максимально пытался помыть, просушить, промазать, чтобы... Что в итоге было? Шаровые как бы не скрипело, как вы в начале видео видели. То есть не помогла. Я использовал ВДшку, хватило где-то на 2-3 месяца. То есть километров, ну скажем так, где-то 800 тысяч километров, то есть в этом районе она хватила по пробегу. Метная смазка хватила лишь на 340-350. Я с Уфы съездил, поехал на набережные Челны, там покатался, и где-то в этом пробеге, то есть она все равно заскрипела. То есть все помыл, все, как сказать, обработал, и метная смазка все равно не справилась. ВДшка в этом плане чуть выигрывает за счет того, что у ВДшки есть маленькая трубочка, то есть я загибал туда внутрь, то есть побрызгал, обработал полностью, залил туда. У медной смазки трубочка была где-то 1,5-2 сантиметра, то есть уже как бы загибать туда, загнать, это было уже сложнее. Не знаю, попробую еще просто для себя взять укол. То есть как-нибудь туда загнать и посмотрим, как результат выйдет. Что еще могу сказать? В принципе, шаровая не помогла. То есть проблема, в принципе, остается. Далее также придется, походу, временно промазать ВДшкой, все промыть, если что. Под давлением, скажем так, метная смазка уходит очень хорошо. В дальнейшем, может быть, попробуем. Скорее всего, как мне друг сказал, высохли салимблоки, и в принципе, может, и они сдохли, я не знаю, с автосалоном какую-то проблему они не выявили, может, для себя попробую поменять. Кому было полезно, то есть у кого были такие же проблемы, пишите, как вы решали эти проблемы, будем как бы пробовать это все исправлять. Попробую все это также промазать, по кусочкам менять. Начнем, скорее всего, с салимблоков, посмотрим еще. Кому было полезно, ставим лайки, подписываемся. Кому бесполезно, в принципе, они знают, куда нажимать, что набирать и где набирать. Всем пока, до скорой встречи.